Два украинца. <связывая> Много э, ситуаций в фильме, когда мы написали сценарий, соединилось, вплоть до того, что сказал Володя. Дмитрий Халаджи из-за этого фильма отказался в Чикаго от американского контракта и гражданства американского, чтобы досняться в этом фильме. Он полностью повторил историю Ивана Фирцева. Он вернулся домой. Он вернулся домой, не говоря о том, что нас первый те же сделал Иван Кротон, eh, в свое время во всех церквях мира. Понимаете, это вот, вот вам как бы судьба. А я скажу о том человеке, который сплетая с нами. Сильнейший человек в мире, Василий Растун, согласился сыграть роль человека которого побеждает Дмитрий Из-за этого ему отдельное. Согласился быть побежденным на экране. Можно я добавлю? Да. Ну по перше Дмитрий Калашников не варвар, не его как А то есть говорите, я да? считаю, что мы получили нового актера, артиста украинского кино Василя Бесастюка. И мы должны быть, потому что человек, который может себя абстрагировать от образа, это уже выдающийся человек. Потому что, вы знаете, очень просто играть самого себя. Очень просто быть тем, кем ты есть в жизни. И это выносить людям. А когда человек говорит, что не досмеялось все, как перемог Дмитрий а Иван Смирнов перемог водопадом, это удивительно, потому что это все было сделано ради вас. Я расскажу продолжение как бы этого дела. В связи с тем, что я являюсь членом жюри, ну, не жюри, можно сказать, комиссии, которая отбирает лучшие произведения для театра и кино, который у нас существует, коммерческая организация, не коронация слова, такая, она уже 13 лет занимается этим, и она за три года выбрала лучшее, что можно выбрать. То есть это люди, которые пишут искренне туда, они получают премии за это литературные. Они пишут, они за, за, за три года оставшиеся, вот, которые были крайне, они сделали, значит, от, сейчас скажу, от 3 до 6 лет литература, это значит лирика, это значит романы, пьесы и так далее. И точно так же от 6 до 9, от 9 до 12 и у них такие категории. Вот. Я участвую в этом. Это так. Апропо. А пропов. Жюри, да. Я отбираю. Там нет фамилий. Там только стоят номера или клички. Там Там. Мы, например, с Игорем когда то подавали, назвались. Браты Кумский, знаешь, такой. Вот. такой ситуация в чем? И когда я, я сказал, Володя одно предлагает, это фуфло, говорю, бывает, это фигня. Давай мы попросим этой коронации слов за три года. Они что-то нарыли, они же дают по три премии за каждую, вот, вот то, что я сказал, это категорию. да. А это три года. Это получается 9-9 уже, уже почти более 18, там 20 с чем-то. Давай мы выберем. Они, они нам дали два мешка. А говорит, мы не можем дать цифры, мы даем только отпечатанные. Извините, потому что авторское право. И положили, так и некогда было почитать. Я зашел к своим друзьям в художественную мастерскую и смотрю, книжка какая-то лежит. Я ее открыл, стал смотреть. И начал читать вот эти стихи первые, которые там о цирке. Ой, ну классно, Пеппи долго почуха для украинцев, сказал я. Хорошо, интересно. Я собрал я отправил, значит, продюсерам, говорю, пусть почитаю. Говорит мне продюсер, значит, и говорит, Витя, а ты знаешь, что же неплохой материальчик? Говорю, ну прекрасно, звоните автора, найдите. Уже там в золотых койданах ходит по Канаде, а мы так, что мы там полезем? Вот. вот. Звонит, говорит, здрасте, говорит, автор, ты этому автору вручал приз. Где? На коронации слова. За что? За лучшую пьесу. Я включил Гавраш. А какой Гавраш? Гавраш. Из Ужгорода. Стоп, подожди, Ужгород, это у меня, значит, Запорожье мой любимый город, Ужгород у меня и Крым. У меня есть такой под Крымом, это в Крыму, на положено три города, которые в жизни дают мне силу. Это вот три города. Сейчас тут вот черноцы появятся. Но ситуация в чем? Я говорю, какая интересная штука. О чем хоть я? Я же не читал нифига. Говорит, про Чехию. Как в Чехии? Чехия? Ух ты, ёпсель, мопсель. Я же получил тогда индульгенцию от Министерства культуры Советского Союза. Меня напечатали, что я самый лучший актер Советского Союза и так далее. Я говорю, бля, там за Швейка. За то, что я 6 ролей в швейке сыграл. Я думаю, ну как это все объединяется, как-то странно. Я говорю, понимаешь, три раза бомба в одну и ту же воронку не падает. Ну давай я хоть почитаю, что это, если я уже вручал приз. Ну я, значит, после этого почитал, меня заинтересовало. Ну, я понимал, что это роман такой детский, а есть ситуация, что надо делать кино. Это совершенно разные вещи. И нам, ну, да, мы потом получили коронацию слова с Игорем, как э, То за нас удивительный фильм, что фильм еще никуда не вышел, сегодня третий день проката, а у нас уже два приза: коронация слова за роман и коронация слова за лучший сценарий. С да, детский сценарий. <плес> это... <плес> и э, <плес> это самое. Было два выбора. Как бы выбор делать? Почему Черноба? Сразу объясню. Да я тоже пойду, пожалуй, он там на Не, ну да, ну смотри, нет, пол, садись, сейчас не будет. Попробуй, я в первый раз что-то. Я говорю, ребят, ситуация какая дальше пошла. Надо было делать или... Ребят, значит так, кому нужно идти, я нормально, мы же нормально отнесемся. Спасибо, что пришли и никого не задерживаем, потому никто не обидится, сразу говорю. Если хотите, я продолжу. Смотрите дальше. Ситуация была какая? Или делаем старая-старая сказка, помните этот фильм? Это такое, ну, знаешь, такое, типа, сценическое, такое, как сказка какая, -то. или там королевство кривых зеркал, какой-то мир, в котором все это происходит. Или мы должны делать реалити-шоу, то есть то, как настоящее все должно быть, понимаете? Решили делать как реалити. Делать реалити без сегодняшнего дня, я сказал, это глупо. Надо, что заброс надо сегодняшний день, туда и тогда. И мы стали с Игорем писать как бы на московские дачи, на украинском языке писать сценарий, это, это очень сложно, я вам скажу сразу, потому что не знаешь как сходы по-украински, понимаешь, сидишь и у тебя сходы по-украински. Так вот, и мы написали как бы рыбу этого сценария, и когда я, мы начали уже, запустились, уже фильм пошел, то есть как бы начал подготовительный период, осталось уже снимать, а героя нет. Понимаете, начали искать героев. Кто же будет играть главную Ну, этот Вэлл, это, понятно, но ну, просто, ну, десятка. Видите, Вася просто десятка Вэлл. А кто же будет его перемогать? И мне Олег Примагенов, он тут играл это, этого самого э, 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 командира вантажники, рядом с Бенюком, который. Вот. Он, значит, сказал, возьми Халаджи. Я говорю, а кто такой Халаджи? Говорю, а, Та, ты что, это же это Украина мает талант. Ну, я же не маю талант, да Таланты. Ну, давай. Я посмотрел, и когда увидел фотографию, я был в шоке. Это одно и то же лицо. Это так? Вот да? ну, такой, как ну, в молодости был действительно ну, прав. Да. Это сам. И после этого, значит я тогда думал, ну, нифига себе, давайте свяжемся с ним. Мы связались. Я ему звонил по скайпу, он Чикаго как раз. Говорю, Дима, здравствуйте. Я, там, я Виктор, долгоносики, да, помню, помню. Говорит, слушайте, такой вопрос. Вы знаете, кто такой Иван Ферцак? Говорю, ну, здрасте. Говорит, я когда в детстве, когда значит, увидел эту вырезку из газеты про Ивана Фирзека, советского спорта, я решил быть цирковым атлетом. Это как бы меня заинтересовало, что, наверное, есть смысл куда-то приложить свои силы. Это было еще, кажется, 12 лет, когда он первую кочергу согнул и так далее. Вот. А потом, говорит, то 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 говорит, а вот книжку вот Гавров, что знаете, там на моей лежит себе. Я говорю, нифига себе, столько совпадений. Мы вызвали его на один день, он смог приехать только на один день, чтобы мы с Васей сделали фотосессию. И вот эти первые наши фотографии, которые вот эта фотография, что вы видите, Дима, это первая фотосессия. Я взял вот эту фотографию, которая вот стоит, Дима, при выходе вы увидите, по пояс и повез ее в Варшавский район. Потому что надо было выбрать там место съемок и так далее, чтобы снять такое, знаете, ну вот это, старого персака. И я, приехал туда, показал это родственникам фотографии. Они были в шоке. Говорит, а где вы взяли Кротона фотографии? Я говорю, да какой кротон? Я же еще ЧБ сделал, дурачок. Показал. Говорит, это не, это Дима Халаджи. Они, как? И они показали мне свои фотографии. Я взял эту вторую фотографию, которую Дима Молодого повез, его показал его жене. Она сказала, ой, Дима на свадьбе, сказала она. Думаю, говорю, ну, какое-то совпадение. Я уже не говорю о том, что Дима делает аналогичные трюки в цирке, такие же, как и он. А когда Дима уже отказался от контракта, это вообще все склад. Я говорю, и самое интересное, я вот этого мальчика был придуман до этого. Да, вот Вот фотография Ивана Ферца. Так это, ребята, это еще, есть еще сильнее фотографии, особенно на паспорте. Нет на паспорте? Ведь это был на паспорте он. Да, на сайте можете зайти иван-фильм-ua.com Это там, там вы видите полностью это сайт. Ну, в старости он уже стал посидеть сюда С этой раной, которая была на голове То есть он как бы уже волосы Как бы он взбивал и так далее То есть как бы там Он от этой раны и умер Вот, но независимо от этого Иван Ферцак Когда он вернулся он Это отдельная история про 1937 год Про НКВД это другая история Про посадили сына, расстреляли все. Это отдельная история. Но по смыслу я скажу, что Иван как сказал, один кто победил Ивана Подобного, уже будучи в возрасте где-то, я не помню, там 60 лет и так далее. То есть, потому что получается, ну как бы они ноздря в ноздрю как бы одни шли, но он победил его. Он победил точно так же в 59 или 60 году, не помню точно, в 58-м, или 59-м году, когда приехал чемпион СССР по борьбе приехал и в Ужгороде они боролись э, в каком-то большом зале. Его победил Иван так спокойно победил. А ему тогда уже было 60 или 65, я уже точно не помню. То есть, понимаете, то есть как, у человека до конца жизни, то, что вы видите с машиной, я придумал просто, чтобы показать, что силу вдруг показать, что это вдруг старик, вдруг превращается в другого человека. Оказалось, что это правда. Я тоже не знал этого. Машина, он работал на молокозаводе, как-то машина не стала идти, он ее взял и покатил, то есть была такая история. То есть я это, и говорится, то, что мы с Игорем придумали письменно, вдруг оно материализовалось. А когда мы написали сценарий, <coughs> Игорь Пацан сказал, ну, примерно, наверное, в жизни так и было. Вот понимаете, есть вещи, которые вот от нас не зависят. Вот так получилось. И то, что мы в Черновцах, как то, что мы придумали, что это должно быть реалити, я просто тут снимался в девяносто третьем году э -э, Жозефина и мышиный народ. И я помню этот театр, я помню ваш город. И сказал: надо ехать туда. Там мы найдем все. Мне никто не поверит. Объясняю. Вальмове ничего нет. Черновцы единственный город в Украине, который, если поставят вот власть, пусть подскажет, если поставят какой-то дурак в белые пластмассовые окна. Ему придут из мэрии и скажут, пожалуйста, снимите или поставьте коричневые. А вы пойдите, найдите хоть один пластмассовый. Да знаешь, сколько мне на компьютерную графику уж это замазывать все? Понимаешь? Вот это, во-первых, это просто как пример вашего города, отношение вашего города к той культуре, которую оставили предки. Понимаете? Еще раз, мы не говорим, румынская территория, евреи здесь, кто еще, это еще, это другая. Еще раз говорю, здесь люди, которые держат свою культуру. Вот это самое интересное. И это ответ прямо, потому что когда со Львова э, приехала женщина и привезла, ну она как бы мы через агентство, львовское агентство заказывали машины, исторические машины в Варшавском автомузее. Они не хотели ехать, они только до Львова все, поедете ребят, ну нет во Львове такого, да ну во Львове все есть, я все что нашел во Львове. То, что снималось в трех мушкетерах, но не вошло. Вот там, где тартанян появляется в окошке, и все, оказывается, это потрясающая какая-то голландская или немецкая церковь. Понимаешь, что ну, вот мы видим только Д'Артаньян. Но это единственное, что я там нашел, такое незагаженное. Все остальное снимать невозможно. Я уже не говорю, что договориться, но не мне вам рассказывают и так далее. Все какие-то странные. Здесь же, когда я приехал, я был в шоке от того, что весь весь народ старался помочь. Сегодня, вы не поверите, сегодня потрясающе. Я сегодня зашел в кафе, я, мы год назад шли по улице с Игорем, и говорит, да <рес> Ну и подходит. Значит, девушка узнала Игоря письменного, а Сережа, муж ее, узнал меня. И говорит, зайдите к нам в кафе. Вот мы хотим открыться, у нас новое кафе открывается на... Как это улица называется? Кабулянцы. Я говорю, ну, ну давай, ну ладно, ну неудобно люди, но ну, люди что знают, в мы заходим туда и я так, не матерь боже, там все есть, чайнички австрийские эти самые, и потом стоит эта конторка, все там, и вот это мы все выгребли, они отдали нам, и мы занесли э, туда, и все это у Новака стоит, все, настоящий их граммофон это стоит оттуда, все их, понимаете, газеты, термометр этот, блин, это просто, я говорю, ну я такого, ну я нигде не дойду, потом они, нам нужно было снимать генерала в Киеве, вот этот э, его кабинет, и они отдали нам вот этот чайничек, которым набирали, они отдали кофейную машину нам туда, чтобы можно было снимать, и мы там снимали все с натуральными вещами. Так самое смешное, сегодня они открывают. Я сегодня зашел к ним и они, "Ух, ё, ух, я, да, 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 я не знал, что да, мы только что открыли, как сегодня Да, вот именно в этот день, именно в этот день год назад мы зашли к ним в это кафе. И говорит, боже мой, а как там чайник? Говорит, ну вот мы вам как раз его привезли. Ой, спасибо, думали, никогда не увидим. Но это все, нет, ну что вы, мы предполагали, что он будет когда нет, мы уже не мы привезли. Как бы соединяются какие-то вещи, которые говорят, я вам хочу, чтобы вы должны поаплодировать. Это потрясающая женщина, которая после очень сложной операции пришла к нам. Это директор. Это директор. очень нагадает, где мы снимали эту больницу, где мы снимали финальную сцену. Сиди, сиди, сиди. Это а. патриот этого дворца. Всю жизнь отдала этому дворцу. Это женщина, которая... А вы не патриот своего города? Все. Не волнуйтесь, не волнуйтесь, не Мы знаем эту женщину. Алочки у нас отдельно. Мы с Алочкой, ну, это у нас отдельная история, как мы добивали свидание с Сомской и рвали блин, все. Мы единственные два, которые убеждали всех. Это мы добились. Блин. Я уже не говорю, что слава богу, я так тебе обладаю, Володя, но мне надо было хоть ваше было куда поселить. Спасибо большое. Вот. Не надо было ему квартиру снимать. Сэкономили на маленьком. Все нормально. Вот. Я очень сожалею, что, к сожалению, ушло 20 минут фильма, потому что у нас проблема. У нас отдали деньги из вездец. Понимаете, ребята. И у меня был выход. Или мы, я там, была конфликтная ситуация, сказал, я вам сдаю 120 минут и до свидания. Режьте, только снимайте мою фамилию, делайте, что хотите. И меня убедил продюсер, потому что мы сразу, чтобы не делали вторую копию. Потому что международную копию у нас появился английский агент, агенция, которая нам помогает этот фильм предлагать на кинорынке мира. И они попросили меня, говорит, Виктор, история очень интересная и так далее, и фильм нам понравился. Но одно условие. Мы всем, помните, вот как бы формат детского фильма за рубежом, да. это 85 минут. Мы вам даем 90. Только ради вас. Мы придумаем, как это все разгрести, вы получаете 90. Сделайте. И мне пришлось убрать какие-то сцены, которые для меня это до сих далее. пор, я считаю, но пусть выиграет лучше дело, понимаете? Я, к сожалению, убрал да. потрясающую Васину еще одну сцену, убрал бабушку, которая не хотел с оберегом, когда бабушка Шо? провожает мальчика и так далее. Очень много сцен интересных, которые, То к сожалению, чуть -чуть, пришлось чуть -чуть убрать, чуть -чуть но от этого фильм, слава чуть -чуть он запрямую, пострадал. Чуть -чуть. В нем существует ритм, вам он нравится, это... Я, вот знаете, самое главное, вот Володя правильно сказал, что мы делаем, чтобы люди увидели. И поэтому у нас есть Э, извините, вот э, Cinema City, вот сеть агенции Cinema City, они сделали э, скидки на, на продажу билетов. Если вы придете от 25 до 50 людей, у вас будет билет 15 гривен. Поэтому, э, если придете больше, будет 10 гривен. Вы будете выкупить э, зал по 150 гривен. И тогда эти деньги просто отдать, это, чтобы дети заселить этот зал школьниками, и например. Так как делаем мы в Украине. Во-первых, я, заболтал. Я, заболтал. Я, заболтал. Я, заболтал. Я, я рассказываю о том, да, что, что мы что делаем это? процесс да, с да. и так далее. Я просто об этом говорю. А Вы... давай апеллировать тому, кто это может что-то нам... Да, да что-то он бедный так прятался, пришел. Прятался? К... Да Вы знаете прятался? этого человека? Да. Да. Да? Да. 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 Это я это хочу сказать, да. вот я вам хочу в вашем лице, я хочу поблагодарить <chat> э, Renatov, нет, власть черновцов по одной причине, ребята, такое отношение человеческое, это просто я, э, просто я в шоке. Это, ну, не знаю, если, простите, губернатор выходит на, Вер! на Верховную Раду губернии и говорит, так, через полгода, чтобы никого не было, забрали все машины, потому что редко будет снимать кино. И Раду быстро свернул, чтобы мы могли снять, понимаете? Это такое Вони, вони, України, вони ну, без нічого без... не помінялися з левами, так, але без вирісу. Без... Я хочу вам подякувати за що. Ви люди абсолютно різні. так? А ви зробили хай за бюджетну кошти, ви зробили український фільм. Українські фільми сьогодні Ми так рідко робляться, щоб подякувати Віктору Андрієнку з Одеси, так? режисеру з. Автор, Я з Запоріжжя, за тут з Москви. Те, що Дай ви зробили фільм український за змістом і за формулі, це вам величезно. Навіть якщо це за бюджетні гроші. Да. в чому? що е, За роки незалежності дуже мало робилося українських фільмів за бюджетні кошти. Проблема тих фільмів була в одному: що вони стосувалися неоднозначних сторінок нашої історії. Ми не отримали широкого стрілюх. Це фільм, так, да, з одного боку, це наш розвідковий фільм. Але за великим рахунком це фільм, який не буде викликати втягнення нашого неоднозначного сприйняття історії. Це однозначно фільм, який буде ну, позитивом. Да? Це щось схоже з тим е, боксерським боєм, так, да, який сьогодні буде відбуватися у Москві. Це щось схоже з тими нашими досягненнями, які ми мали пов'язані з іменами там, Андрія Шевченка чи інших українців, які представляли. Нашу країну в світі. Фактично ви показали, з чого це починати, з тієї притечі. Я не хочу говорити тут про художні е -е, здобутки цього фільму, бо по -по порівнювати нема ще. Так? У нас фактично нічого не знімається. Не можна порівнювати, з кільками тих країн, де засвіти на де доробляться сотні картин облії, так? Це буде некоректно порівняти. Але те, що ви зробили з двох спортсменів-акторів, присутнього тут Василя Інна Ласпіка. Із Дмитра Холочі. так, він відома людина ну, своїми унікальними е, природними здібностями. що ми заставили його грати, заставили говорити, я трохи розумію, це в мистецтві, я розумію, як це складно було. Так, я вам ще дякую за те, що ви зробили. Сьогодні день Чернівці, День міста. Я пішов злочистої піятеки, яка зараз відбувається, що я вам дуже дякую. дякую. Сделал виростю, да, который вчера, 3 числа он просто Понятно. в школе весь кинотеатр отдал. Пришла школа, которая посмотрела. В в как Людмила гордила, выкупила, да, а, да. То есть, да. хозяйка кинотеатра отдала. А, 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 да. в я в Запорожье здесь. Сделать подарок. Это не такие большие деньги. Это Те залы такие маленькие, нас так мало. Пусть народные депутаты, которые будут, будут значимыми. Делают что-то значимое. Я могу сказать, кроме депутат, народных депутатов. Народные депутаты пускай занимаются. У нас в городе 42 школы. Да? Я думаю, что 42 показа можно сделать, потому что в этом фильме присутствуют черновцы. И это всем интересно, да, потому что рядом со мной сидят люди вот этот театр, вот это Кабылянский, вот эта администрация, вот это А 40... Вы сказали, да нет, это Париж, это Париж, да. я думаю, я огромный. Но это зависит лично. от Да, мы не хотим влиять или давить, или просто вы подумайте, вы сами примите решение. Мы просто влияем и давим. Да. Ребята, еще раз огромное спасибо. Дина, Вася, давай Давайте за <"Давайте, "Давайте>, горло. за горло. друзья, мы а есть у меня... еще какие-то вопросы? Нет, есть, может, нет вопросы Подождите, не Вопрос. Не веди, Никогда не Почется... выйдет. Подождите. После Нового <не>. года. После Нового года. спасибо. После Нового года выйдет, потому что мы сейчас делаем прокат на детских каникулах осенних и повторный прокат на детских каникулах зимних. Мы попытаемся показать зрителям нашей любимой Украине, что украинское семейное детское кино существует. И не надо только смотреть на эти летающие самолетики и бананы, вот которые вам показывают. Мы да, и аплодировали, и делось, что? Что а я хочу и отдельно, как я как продюсер, потому что благодаря ей, она вот пришла, я так волновался, что вы не придете, честно скажу, я очень рад, что вы пришли, потому что благодаря ей...

Люди страшные, ну что. Вы же знаете, чем это. По-моему, сейчас инший сеанс плывет. Я попал в Треть с холодной уже сорок. Ужасные мы люди. Просто наступний почнемо на 7, Я на скажу, что наших жизни в том числе. Я хочу также поблагодарить директора театра. Который, О, да, это огромное, спасибо. огромное спасибо, который терпел нас и в ночную смену, и по 20 часов, когда мы снимали, он не смог прийти, Ладно. потому что он не смог. У него открытие сезона, он очень извинился, но он очень хотел здесь быть. Я думаю, что он все равно посмотрит это кино, если что, вы ему расскажете. Вот. Поэтому еще раз говорю, огромное спасибо актерам, которые участвовали в этом фильме. И, конечно же, всем жителям, которые пришли и что. Давай кого-нибудь скажем, что вы вот и спасибо не спасибо вашему музыкантам, Потому что, в принципе, вот на чемпионате республики, что должно было быть? Вот Игорь Виктор Андреевка Виктор Виктор любит рассказывать, что должно было быть. Так вот, должна была быть открытая архитектурная яма, и 60 музыкантов Черновецкого театра должны были играть по-настоящему. И мы должны были снять музыку вживую. Этого не случилось, потому что все они подошли к своему директору и сказали, а сколько нам заплатить? Мы говорим, ну, можем заплатить столько. Они говорят, да не, на свадьбах мы больше заработаем. Ну что это вы такое вообще нам предлагаете? На свадьбах мы больше заработаем. И вот они пошли зарабатывать на свадьбах. Поэтому вы свой оркестр, кадры не Ну, еще раз говорю, ребята, огромное спасибо. Спасибо, нет, еще раз огромное спасибо всем вам, потому что это, понимаете, приятно, это ваш город

Забыл. Но зато вам будет интересно узнать, как она называется. Там такая еще роспись на свиней, и наш плакат. Да, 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 кстати, по нашему плакату и найдете. Да. Еще раз спасибо большое.